Привет. Ну что, ведь слышите шум воды? Да. Это знаменитые фонтаны Дубая. Море. Они вроде, тоже что-то там самое-самое. Я, если честно, не в курсах, не могу ничего сказать. Но смотрите. Смотрите как. Наверное, самое большое или что помещение. Ну, это что за щепка, да? Тут такая еще зона интересная, вот. Любовь, любовь, любовь повернулась